горячо. Нихуя костер ты. Уже тут горячо. Да, у меня вон где. О, далеко не надо. Это хлеб, он кажется. Покажи. Все летит. Все огненные огоньки летят. Огонь летает. Огненные бабочки. Бабочку красиво. Ага, сейчас, блядь, на руку и обжегся. Так тушим или нет? Нет, догори. Сфоткай. Нихуя все в пекле. Как избавляться от коробок, да? Ага. Вот пепел, прикольно, да. Пепел он может на согрев. Да не сюда завернет. Да, не туда все время. Если остановится, просто беги, рано. Беги, легко сказать. Поднялись там. Михаил. Пусть загорает. Как ебать курить? Нет, ого! И мама спрашивает, а что это вы делаете? Помогали сжигать коробки, все равно из них их сжигают. Нихуя себе. Красиво. Тухнет. Ник, сбегаешь в магазин за сосисками? Уголь появился. Че, хочешь шашлычки? А почему бы нет? Ага, денег-то нет. Да, пища. Не надо. Подожди. Дым. Все нахуй жжется. Зачем? А ну тушит. Ну что ты пусть догорается. Не надо ничего пихать. У нас слабый огонь, может. Скажи, а там маленькая коробка, они скажут.